Мелко здесь. Да, отливная волна туда, блядь, море там еще хуй. Ташчит. Похоже, ташчит на берег туда хуй. Все по колено, блядь. Смеши-то. Ну. Чтобы поезд идти туда, блядь, там уже не видно нифига, блядь. Может, вообще не в ту сторону уже идем, блядь, уже вытянутые, да? Вообще теми берегов не видно в ту сторону. Как только захочешь за грань вот этого света. Просто тупо теми ты даже вот эту набережную вот это не видно, сливается, только по домам ориентируешься, а набережную свой даже не видно. Волна не слабая. Так что за собой у меня на конях вот эти? Да, на лошадях. Ходили здесь только этот парапет ломать стали под эту под площадку. Мужичок с долотом или там с как его, если эту самую раковину можешь там палить, что тяжелее в обычный аквариум бросить на вытащить. Не только соленый. Прогугли. А это что? Сцена какая-то. Праздник какой-то. Да. Что-то замучивают сомбреро. Или что там? Не за долго сомбреро. Какой они там что-то сомбреро? Сомбреро, ты ответь вообще. Не, я думаю, может просто они это устраивают праздник, костюмированный какой-нибудь. Тематический. Ну, интересно. Гостиница, в которой нам не жить. Никогда. Сами по путевке пени возьмем. Да.
Будет отпуск. Чего в этом? Будет вопрос. В чем жить? В смысле, куда ехать? Обязательно сюда приеду. Shopping. Okay. Wait and see. That vehicle is coming. Okay, get home. Okay. Вы едете? Ну давай. Ага.